Почему советские матери воспитывали 5 детей без выгорания, а современная мама с одним ребенком валится с ног к вечеру? У современных мам есть все, чего не было раньше. Стиральная машина, подгузники, доставка еды, развивающие игрушки. Но почему-то именно они выгорают, а те нет. И дело не в силе или в стандартах. Советская мать никогда не воспитывала ребенка одна. Всегда были бабушки рядом, были соседи, которые присматривали, были подруги, у которых во дворе такие же дети. То есть ребенка растил целый круг людей. Сегодня этого круга нет. Есть квартира и ощущение, что если ты каждую секунду не занимаешься ребенком, то ты плохая мать.